В общем, ребята, всем привет. Появился скрип у машины, у печки. В общем, машина Шкода Фабия комби МК-1. Это скрип. Такой достаточно очень противный и раздражающий. Ну, в общем, я уже тут скинул. Сейчас покажу как. В общем, здесь у нас бардачок будет стоять. Снизу два болта крепятся. Крепятся они болтами торкс. Отверткой торкс нужно раскручивать. Крышку открываете, значит, 3 болта здесь. Все их выкручиваете. Задняя панелька вот здесь вот скидывается, собирается. Вот, и то есть весь бардачок он изымается оттуда. Вот, в принципе, задняя панелька, вот она. Тут вот стоит. То есть она откидывается свободно. Вот. В общем, я думал, наверное, выпал он из пазов или еще что-то. В итоге, что я увидел, то есть, видимо, он действительно когда-то выпал из пазов, когда начал поскрипывать. Все, обратите внимание, смотрите, как сожрало. Надеюсь, видно. Да, конечно, видно. Вот. Ну, то есть здесь вряд ли, если только по разборкам гулять и искать вот эту пластину, чтобы ее отдельно заменить. Вся она съедена. А так, это просто замена мотора. Цена моторчика очень такая внушительная. Вот, в принципе, и все. Собирается, в принципе, в обратном порядке. Улитка снимается. Вот здесь вот улитка стоит. Вот она. Собирается, разбирается. Вот они болты. 2, 3, 4 и 5. 5 болтов всего. Снимается, и она свободно сдергивается. Вот. В общем, смотрите дальше сами уже. Если у вас такая проблема появилась, имейте в виду. Бывает такое, что просто, как сказать, засорило его, засрало. Вот. И просто нужно почистить, смазать. Все. Насколько я знаю, это проблема. Болячка у Фабии. В общем, ребят, смотрите сами дальше.